Мы дома пришли пить чай и будем разгадывать, что мы тут имеем. Поехали. Это что? Нет, чуть-чуть не хватило. Блин, одной не Одной хватило. спички не хватает. Нет! Нет! Так, ладно. Давай подумаем. Так, мы опять вышли на улицу, немножечко почилили дома. И сейчас пойдем. Поразгадывали по квесту задания, но много не поняли одно задание. И сейчас пойдем вымаливать подсказку. Что там-то за селфи и за что? Там дают подсказки либо за селфи, либо за поделку какую-то из леса. Но поделку из леса, это, наверное, деткам. Не знаю, может быть, я смогу свое селфи в запрещенном грамме продать за подсказку. Потому что она нам очень нужна, чтобы открыть кодовый замок и потом уже, собственно, подсказку поймать. Пойдем попробуем. Осторожно, змеи. Ну, это правда. Мы в позапрошлом году тут видели 2 змеи в Форест-Лейке. Так, мы идем за последней подсказкой. Оказывается, там здоровый пёсель нас поджидает. Я сначала думала, он не настоящий. Ну ладно. Чтобы не заблудиться, на всякий случай указатель. Все понятно. Ну вот мы вкупили. Это просто нереальный кайф. Все, наверное, репит. Сауна подсвечивается. Сауна, господи, купель. Очень красиво, когда будет, конечно, потемнее, хотя уже темно, камера высветляет. Но это нереально. Еще как-то не очень видно, но пар еще идет, теплая. Вообще я хотела именно зимой снять с купелью, потому что очень красиво получается, когда кадры вот это вот зима, снег, и ты в купели, в горячей, в купальнике. Мы вышли из купели.
Хочу сказать, что это определенно стоит того. Невероятный релакс, невероятное расслабление. Очень хотелось приехать сюда зимой. Может быть, даже и приедем, не знаю, сюда, не сюда, но куда-то скупили. Потому что, когда холодно, а ты лежишь в тепле, пар, очень круто. Температура очень комфортная, греется он долго, 5 или 6 часов его топят, но заявлено, что он 4 часа и остывает, но у нас 5 часов уже, и там температура все равно комфортная. То есть мы вылезли уже, потому что чуть-чуть пошел дождик, и уже подустали, но максимально комфортно, он большой, много поместится. Ну, человек, мне кажется, 4-6 поместится нормально. В общем, если вы арендуете какие-то такие загородные домики, я очень советую купельную, если вы, конечно, любите такого рода отдых. Также очень здорово, что там огоньки добавляют какой-то романтики. И, кстати, несмотря на то, что пошел дождь, все равно было очень тепло, и даже с дождем можно там наслаждаться, просто уже устали. Сейчас дома так уютно, тепло, теперь хотим попить чай, немножко расслабиться, посмотреть какой-нибудь ужастик про маньяков в лесу, чтобы немножечко атмосферой насладиться. Все больше и больше понимаю, почему люди покупают загородные дома, живут за городом. Такой уют, такое наслаждение. Ты отдыхаешь душой, но это, наверное, тоже такое мнение, когда ты не живешь за городом, потому что там, дай бог, работы с домом намного тяжелее, чем в квартире. Поэтому хорошо там, где нас нет. Не прекрасен ли этот вид? Ой, чуть не упала. Боже, как это красиво. Стоило того, чтобы прийти сюда ночью, вечером.
Пытаемся разжечь камин. Он, как он называется? Паленый? Ой, пилетный камин. Такая тут стружка какая-то непонятная. Табло. Будем сейчас разбираться. Надо заполнить его полностью. Так, судя по инструкции, которая здесь есть, нам нужно включить его. И должен появиться огонь. В течение нескольких минут. Подождем. Подождем. Как будто кормушка срабатывает у животных. Или как будто это мусоропровод. У нас есть огонь. Может, он еще разгорится. А, ну там нужно добавлять. Ура!